Привет, меня зовут Кристина, и сегодня я хочу вам показать шоу лайки. Первое это лаки для ногтей. Первый э, лак, он кажется очень-очень красным, но на ногтях это выглядит по-другому. Вот такой. А вот такой лак, э, он достаточно бледный, и я бы сказала, что он цвета какого-то бежевого. Смешан с розовым. Следующая это вот такая супер красная помада. Но она очень вкусно пахнет. Не знаю почему, но ее запах нравится мне больше, чем ее цвет. Следующая это вот такие браслеты этот на руку, а этот на ногу. Или наоборот это без разницы. Они золотые, и их мне подарил папа. Следующая это вот такая замечательная точилка. Дело в том, что она светится ночью. И еще она держится тут карандашки. Сейчас я вам покажу. Такс, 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 вот такс. Вот. На стражника похож. Чем. Вот только чем. Следующее это вот такой журнал от Monster High. Он маленький, и он стоил 84 рубля. Вот такой журнал. Э, я его обожаю. Это теперь мой самый любимый журнал от Monster High. Следующий будет вот такой. Да. И последнее. Это вот такие очки. И они напоминают мне чем-то женщину-кошку. Вот такие они. Сейчас я их пример. Я женщина-кошка. Мяу. На этом все. Если вам понравилось видео, то поставьте палец вверх и подпишитесь на мой канал. Всем пока, до новых встреч.